Давай. Так я не буду делать это. Ладно, я не с фатом это буду. Давай. Хороший бизнес мы зачем. Мы, короче, треним такие и вспоминаем, что у тебя сегодня днюха. И решим, короче, вин делать. И, короче, на ноги. И, короче, как лох. И, короче, да, с днем рождения тебя. Вот, я пизданулся. Ну, я сейчас еще раз делаю. Да. Лапута. Ну-ка, пацаны, теперь Паша на слово. Ай, Паша, сука, морда. Давай, с матами. Давай, Паша. Ну куда ты вот? Блин, пацаны, вообще чисто решили снять один дублем. О, Олега, Олега. Чё ты, а? Слышишь? За камерой. Вот видишь, Олег Николаев, он пришел с армии лично, чтобы тебя поздравить, отвечаю. Пацаны. Ваня. И ушел. Выключай. Ну давай, пока там Паша все сделает, давайте мы посмотрим на это. Да блин, ты так дебильно. Так дебильно, да? Че, правда? Нормально. Ты фокус настраивай, дебил. Я настраиваю фокус, ублюдок малолетний. Ублюда. Так я делал. А кто помнит, как ты делал? Разворачивался и делал. Да. Руку еще ниже. Вот так вот, да. То есть он говорит, ты не я говорю. Че ты на меня смотришь? Я тебе говорю, рука была... Я молодец, я правильно подсказал Паше. День прошел просто не зря. Давай. И супер трек. Я балдею от этого саундтрека. Ну давай, ну, я уже снимаю уже полдня. Ванька не захочет смотреть этот видос. Ванька просто не захочет его до конца смотреть. Ну давай, ну. Какой ближе? Тебе и так не видно. Пацаны, главное, что Олега засняли, все остальное не важно. Ну, о, бро, ты красава. У тебя большие волосатые яйца. Теперь смотрим на пильку, шпильку. Мазафакин щет, гаддемит. Давайте еще фишки делать. Опа, это Димон, он делает заднюю. Да хоть с другого ракурса, что ли, стану. Чисто Паша. Паша ставил. Паша стулья. О, Паша, песни. Армия Запарова. Это поздравление для тебя, Вань, ты не думай. Это просто пацаны решили поздравить, сейчас просто влекли сильно. Это, наверное, видно. Да насрать. Давай. Ладно, я нарежу. Но. И корк. Нет, и передка. Паша, иди же. О, корк. Стой. Скажи пару слов, Ваня. А то он подумает. А то он обидится и подумает, что. Ты видишь свою рожу? Ты с днем рождения, да? Не, ну. Я не хотел обидеть, но с днем рождения, чувак. Ну, мазафак. Голый торт. Все, пацаны, знаете.